Один человек, taki, все люди go знаją, он сказал, że BMW to najlepszy motocykl, żeby jechać w Krugamira, да? А в Кругамира есть 35 000 километров. Если оценивать километраж, Томаш на Ямахе проехал уже 3 кругосветки, 108 000 километров. Путешествует 28-летний поляк около 3 лет. Чего только не случалось. За превышение скорости штрафовали сотни раз, но не в Америке. Там полицейский не смог забить в протокол польский госномер. Próbowali mi sztraf wypisać, a tam u nas litery, cyfry, tak? A w Ameryce cyfry, litery. I on tak 5 minut on na maszynę pójdzie sztraf wypisać. I tylko ja tak смотрę, a on tak... I jedzie. No i 5 minut tam popróbował, no wyszedł i no macie dokument, там все, едьте дальше, штрафу не будет. Томаш обрадовался, в поездке за день потратит не больше $10 на бензин и еду. В гостиницах ночевал всего дважды, чаще у добрых людей, к удивлению мамы. Но у меня мама есть, но как я первый раз сказал маме, что я в круга Польши jadę, tak ona do mnie сказала po polsku oczywiście, a деньги to ty z żopy weźmiesz. U mnie деньги były tak, no pokuszać co było, do szkoły деньги były, ale jak ty skażesz, mama daj tam $20 на бензин, то так, już ci dała. No, в Благовещенске деньги тоже не понадобились. Устранить последствия аварии, в которую мотоциклист попал на мосту через Зею, помогли благовещенские байкеры. Заодно приютили. Территория клуба позволяет находиться и ночевать. Мы его забрали к себе. Во-первых, парень под контролем. Кормим, поем, и сразу же внизу у нас ремзона. Он сам спускается и ремонтирует сам свой мотоцикл. То, что он сделать не может, но делаем мы. Человек с другой стороны, его просто так не бросишь. Надо оказать помощь, денег с него не берем. Сейчас восстановим мотоцикл и отправим его дальше. Дальше во Владивосток. Путешественник поспорил, в столицу Приморья прибудет уже сегодня. На кону алкоголь. Может себе позволить. Темпераментный холостяк ни перед кем отчитываться не намерен. Анжелика Павлова, Сергей Захарушкин. Программа «Город».